33 региона России уже успели оценить и подключиться к порталу поставщиков. Его главная цель – повышение цифровой культуры предпринимателей, освоение новых цифровых финансовых ресурсов в сфере закупочной деятельности, а также расширение возможностей участия в закупках субъектов малого и среднего предпринимательства. С начала года закупки с использованием портала поставщиков составили более 14 миллиардов рублей. Теперь реализация проекта началась и в Ингушетии. Общероссийская общественная организация «Деловая Россия» совместно с Департаментом конкурентной политики Москвы проводит семинар-практикум. В зале собрались юридические лица, индивидуальные предприниматели и просто желающие работать в автоматизированной информационной системе «Портал поставщиков». Сегодняшнее мероприятие именно направлено на то, чтобы объяснить нашим предпринимателям о закупках малого объема. То есть это те закупки, которые не превышают 300 тысяч рублей и, соответственно, в сфере культуры и образования 600 тысяч рублей. То есть напрямую с предпринимателями. Если сегодня федеральные источники средств размещаются малые объемы на портале «Березка», то региональные источники будут размещаться на портале именно поставщиков. Антимонопольная служба давно предлагали, что у нас должна быть такая площадка, и мы хотели, чтобы это была наша субъектовая. Но в том, что если мы зайдем на ту площадку, которая объединяет 30 и более субъектов России, я думаю, это наоборот будет плюсом для нас, потому что также если товар наш поставщик предлагает, допустим, за 50 тысяч рублей, а соседнего субъекта нам предложит за 30, это, несомненно, экономия будет для бюджета органов власти. Портал поставщиков занимается закупками различных направлений, осуществляет поставку медицинских товаров, продуктов питания, канцелярских принадлежностей, мебели, бензина, предлагает широкий спектр работ: техническое обслуживание, монтаж, установка, сборка оборудования, печатные работы, текущие ремонты. Также оказывает услуги ИТ, охраны, лечебно-профилактические, техническое обслуживание, оргтехники. Тут еще есть, несомненно, один огромный плюс. Если участвовать от 100 тысяч и выше в соответствии с 44 законом, то там необходимо обеспечение контракта вносить, обеспечение заявки вносить и так далее. То есть это связано с тем, что замораживается определенная денежные средства до окончания процедуры закупок. А здесь этого именно при закупках малых объемов это все не требуется. Любой поставщик республики может зарегистрироваться, и как только он увидел, что один из органов власти хочет осуществить закупку, если эта цена ему подходит, он тут же дает свое предложение, и в последующем контракт с ним заключается. Пользоваться порталом поставщиков можно не только в качестве заказчика, но и поставщика товаров и услуг. О возможностях проекта уже подробно на семинаре рассказывают ведущие эксперты и специалисты закупочных процедур. В ходе выступления также презентуют работу сайта. Всем кажется, что для участия в государственных закупках требуется какой-то штат, какие-то там специальные знания и так далее, и так далее. И, соответственно, многие от этого отказываются. Отказываются не только начинающие бизнесмены, но и уже действующие. Но тема госзаказа, она актуальна для всех. Эксперты выделили 7 главных преимуществ пользования услугами портала поставщиков. Это гарантированный доступ, простой понятный механизм, большой объем рынка, бесплатное участие, отсутствие требований, электронное контрактование и возможность анализировать рынок. Если говорить о статистике именно выбора заказчиками контролирующих сессий, то посмотрите, какая динамика. С января 2019 года и июля 2019 года 2 месяца рассмотрены у нас. На январь у нас идет 4,1 тысячи контролирующих сессий опубликовано. Уже в июле эта сумма на 137% больше. О существовании и функциях портала сегодня многие предприниматели узнали впервые. Другие слышали о нем давно, но не подозревали о возможности пользоваться им, находясь в регионе. Так, Мурат Мальсагов уже отметил для себя ряд преимуществ цифровых финансовых сервисов. Он уже более 5 лет занимается предпринимательством в сфере строительства. Считает, что этот проект позволит на одной точке закупиться необходимым ресурсом в короткие сроки для своей деятельности. Основное это где можно использовать свой опыт как работы, так и поставок. Можно мониторить, можно отслеживать, можно статистику проверять. Все это, которое в общем приводит к более ясной картине. То есть у вас этот портал? Да, он вызывает у меня интерес. Я изначально думал просто чисто по городу Москвы только распространяется. Оказывается, он в локальных регионах развивается и во
всех регионах будет работать. Механизм работы портала прост. Для проведения закупки необходимо зарегистрироваться на сайте закупки.mos.ru, опубликовать предложение, после чего проходит поиск предложения заказчиком, далее подписание договора и заключительная часть – исполнения договора. Стать участниками портала поставщиков сегодня предприниматели могут, не покидая стены конференц-зала. На встрече присутствуют специалисты, которые готовы пошагово объяснить и зарегистрировать их. В рамках реализации проекта практические семинары пройдут еще в 20 регионах России, а до конца года планируют реализовать его во всех субъектах страны. Диана Дударова, Адам Далаков, Новости 24.